Маски, перчатки, а после измерения температуры термодетектором. Эти несложные правила обеспечивают максимальный уровень защиты голосующих от вируса. Сегодня на избирательный участок 903 в Сунже большинство людей пришли в первой половине дня. Очереди нет, все благодаря условиям проведения голосования по поправкам к основному закону страны. На участке люди разных социальных групп и возрастов. Амир Гандаров с присущей молодежи любознательности изучил поправки от и до. В общем, отдал свой голос сознанием дела. Считает, что внесенные коррективы просто необходимы. Я, как впервые участвующий в голосовании, уверен, что необходимо воспользоваться этим правом, которое гарантирует Конституция. Я надеюсь, что эти поправки принесут многого позитивного и полезного в нашу страну в целом. Избирательный участок под номером 903 развернули в здании Дома культуры. Наблюдатели отмечают активность избирателей и вместе с тем сознательность в отношении выполнения всех предписанных норм голосования. Нарушений никаких нет, средства защиты имеются, все идет в плановом режиме. Индексация пенсий, медицина и сохранение целостности субъектов и народов. Перечень поправок так или иначе охватывает большинство сфер нашей страны. Население заранее было хорошо информировано по теме голосования через средства массовой информации и интернет. Поэтому выбор сегодня по-настоящему обдуманный и взвешенный. Рукият Махлоева, как работник библиотеки, голосует за поправки в Конституцию. Ведь изменения предполагают сохранение культуры и языков разных народов. Почти все поправки целью является приоритетом человек и его права. Например, есть поправки в Конституцию, статья 68, там гарантируется право всех народов России на развитие и изучение своего родного языка. 9 избирательных участков расположены по всему городу. Участок номер 901 расположился на территории Сунжинской 4-й школы. Помещение позволяет принимать сразу несколько человек, при этом соблюдая безопасное расстояние. А антисептики и маски минимизируют процент заражения COVID-19. Хамзат Зугаев работает преподавателем истории. Ему, как учителю, очень импонируют новые поправки, ведь изменения положительно скажутся как на его работе, так и на историческо-культурном наследии нашего народа. К слову, свою активную гражданскую позицию он проявляет не впервые. Как мы знаем, действующая Конституция была принята 12 декабря 1993 года, и с течением времени, естественно, требуются определенные поправки в действующий закон, хотя он не является стабильным законом, основным законом, но все-таки время диктует необходимость определенных поправок. И вот эти поправки, именно некоторые из них, особенно сегодня, и принимаются, как я считаю. Все те, кто не смог посетить избирательный участок, могут проголосовать вне помещения. Для этого достаточно позвонить в участковую избирательную комиссию. Чтобы узнать номер, нужно перейти на сайт избиркома Ингушетии и в разделе «Избирательные комиссии» выбрать нужный участок, после чего высветится вся контактная информация. Самое главное, не оставаться в стороне, когда здесь и сейчас решается важнейший вопрос будущего нашей страны. Идрис Ижиев, Магомед Аскиев, Новости 24.